В спорткомплексе «Таежный» сегодня стартовал многодневный турнир по мини-футболу, посвященный памяти капитана милиции Андрея Жданова. Каждый год 8 апреля турнир собирает команды разных городов Иркутской области. Кто выходит на площадку в этот раз, расскажем в следующем материале. Турнир памяти Андрея Жданова, организованный советом Динамо, сегодня взял очередной уже 17-й старт. Игровой зал Таежного, где много лет подряд проходят матчи, вновь собрал футболистов не только Братска, но и других городов области. Отмечу, что заявки на участие в этом году подали 10 команд, в том числе Усть-Илимска, Усть Кута, Зимы, Вихаревки, Железногорска, а также Иркутска. Непростая экономическая ситуация внесла свои коррективы уже на этом этапе. Так в прошлом году в турнире боролись 13 команд. В итоге, из подавшей заявки десятки еще две приехать не смогли. В этом году, наоборот, команд сокращение произошло. Не приехал постоянный участник СОБР Иркутский, также МЧС Иркутская. Поэтому собралось 8 команд. Болеть надо за всех. Во-первых, за красивый футбол. Во-вторых, игра покажет, кто сильнее здесь. То, что состав команд в этом году сократился, никак, однако, не сказалось на боевом духе приехавших участников. Накал борьбы был высок уже в первой игре и, судя по настрою, не снизится до самого финала. Мы каждый год сюда приезжаем, каждый год ждем этого турнира очень сильно, и поэтому как бы проблем у нас с приездом не было. Мы точно знали уже, что приедем мы. И уже наверное знаем что и в следующем году приедем в этом году уже как бы все примерно команды одинаковые поэтому братский пит-стоп, зима и Усть-Кут вот три фаворита, наверное, турнира. Большая развязка. Финал вновь по традиции состоится 10 числа по итогам трех дней насыщенной борьбы. Награждение финалистов и лучших игроков пройдет там же, в Таежном, в час дня. Михаил Горбунов, Михаил Кузнецов, программа «Факт». Это все новости на сегодня. Всего вам доброго. Увидимся в эфире.